у соседей. За стеной посудный бой и жуткий вой, и стук об стенку головой, само собой. Сосед ведет с соседкой спор, он муж ее, он с давних пор чуть что хватался за топор, на руку скор. Не выношу я женский плач, я по натуре не палач. Беру программу передач, включаю матч. Смотрю в экран и очень рад, что побеждает Арарат, что заглушает аппарат соседский мат. Потом сосед придет ко мне, найдем мы истину в вине. Он будет плакать о жене в жилетку мне и говорить, что, мол, она ему, он знает, неверна. Не признается сатана, хоть есть вина. А утром он пойдет в завод, он в первой смене круглый год. Я во второй, наоборот, уж так везет. Я подежурю у окна, пока видна его спина. И вот тогда придет она, его жена.